И там был действительно роскошный вечер в институте стали и сплавов. Отмечалось десятилетие ухода Вити Берковского. А вот то, что я приготовил, у меня есть песня, посвященная, одна прямо посвящена в тот же сам, но не в день, но в тот год его ухода я сочинил эту песенку. И еще есть стихотворение, где есть упоминание о нем. Стихотворение такое. Ведь это невозможно представить и в мечтах, какой концерт, ребята, идет на небесах. Какие там гитары сегодня собрались. А кто сидит в партере, по-братски обнявшись? Александр Сергеевич Пушкин с Самойловым сидят, и тот ему толкует, кто Галич, кто Булат. Недавно Володин, точнее Шура Лившиц, явился среди них и создал обстановку, слегка подсуетившись, беседы на троих. Александр Моисеевич Володин, должен сказать, был большой любитель таких бесед, знаю по себе. Иосиф Александрович, без устали куря, кричит: «Эй, Женька Клячкин, пой, только не меня в моих стихах! Свой мелос его тебе не спеть, недаром Сашка Кушнер не может вас терпеть!» Сергей же Александрович, накликавшись опять, все рвется за кулисы Володю повидать. Таща с собой за руку красавицу Дункан, буян на всю округу грохочет, как вулкан. «Проведите, проведите меня к нему, я хочу видеть этого человека». Вот и другой Семёныч включается в концерт, спешат к нему на помощь Булат и Зяма Герд. И после их работы на всех, кого не взять, божественной субботы нисходит благодать. Вот и Андрюша с Белой вошли через подъезд и держатся в сторонке, ища свободных мест. А мест в огромном зале полным-полно еще. И там, в амфитеатре, есть место, знаю чье. Вот Юрий Иосифович Висбор спел «Милую мою» и вышел просвежиться у неба на краю Мартынова с Дантесом, слегка пихнув плечом, которым ход на праздник навеки воспрещен. Глядит на нас оттуда наш славный капитан и говорит негромко: «Ребят, ну, где вы там? Мы скоро, Юрий Иосифович, потерпишь. Не беда, там петь мы будем вечно, а здесь еще когда?» Вот песня в память Вити. У Пеги был один толстяк, он по натуре был добряк, все на гитаре бряк, добряк, с пляшем Пеги, с пляшем. Очень хороший был толстяк, с пляшем Пеги, с пляшем. Как он гитарою владел, как под гитару песни пел, это дело он умел, с пляшем Пеги, с пляшем. Лучше других своих же дел, с пляшем Пеги, с пляшем. Когда ушел он в лучший мир, на поминальный славный пир, собрался съезд всех наших лир, с пляшем Пеги, с пляшем, с тем, чтобы грянуть на весь мир, с пляшем Пеги, с пляшем. С пляшем, какой он был толстяк, с пляшем, какой он был добряк, как на гитаре бряк, добряк, с пляшем Пеги, с пляшем.